Слава Богу, братья и сестры. Ну, хочется также поздравить всех с таким праздником и датой служения нашей церкви. Вы знаете, честно говоря, для меня это новая роль делиться воспоминаниями. Я уже, братья, говорю, уже подходит какой-то возраст, мемуары писать а, скоро, да, еще да. что-то такое. Как-то непривычно себя чувствуешь немножко. Однажды я уже делился, что внутренне, не знаю, кто как, братья, вы себя чувствуете. Годков на 27 чувствуешь себя внутренне. И вот думаешь, какое-то несоответствие постепенно получается внутренних ощущений того, что с тобой происходит, как сегодня, братья, пели годы, годы. Но вы знаете, братья и сестры, я хочу сказать, что мои первые эпизоды воспоминаний о церкви, они на самом деле относятся к очень далекому времени, почти что к 76-м где-то вот 76-му году, когда меня еще совсем маленьким сюда приводила мама с бабушкой, и когда еще вот этой пристройки не было. То есть был тот еще домик такой. Но удивление остались такие вот у меня воспоминания. Они носят скорее эпизодический характер, но тем не менее. Потом был у меня большой перерыв жизненный, когда Господь все-таки уже так направил меня в русло такое более серьезного такого отношения к церкви, осознанного уже в 91 году, когда я пришел в церковь, вот, покаялся. И хочется немного сказать о времени, которое переживала церковь тогда, вот 90-е, начало 90-х годов. Тогда это уже тоже, по-моему, сегодня упоминали. Тогда это был период, когда впервые, по-моему, это было первое такое масштабное евангелизации и образование Церкви Христианской Надежды, если я не ошибаюсь. Тогда это было несколько, по-моему, несколько крупных крещений было проведено, евангелизация, и туда, ну, вы знаете, очень много пошло как раз в эту новую церковь для служения, для дальнейшей проповеди и братьев, которые здесь служили, трудились, и молодежи, которая здесь пела и тоже трудилась и служила. И когда я пришел сюда, в церковь, то, ну вот брат Сережа мне будет подсказывать, потому что наши пути с ним пересеклись почти с самого начала. Он немножко раньше пришел в церковь. А тоже да, но я просто говорю, что была, была такая параллель. Если я что-то это, то он подскажет. Молодежи, насколько я помню, ну, мне кажется, такой, по крайней мере, которая на виду была, в районе двух десятков человек где-то как-то было, которая на виду была. Вот. И э, какое-то время мы, ну, просто общались, поскольку-поскольку посещали собрание, постепенно было такое молодежное общение, но все-таки созрела когда-то такая мысль и решили проводить молодежное собрание, которое долгое время было вторникам, чисто молодежное такое служение. Но вы знаете, братья и сестры, я сегодня вспоминаю эти годы, это в принципе удивительный момент. Но сейчас, глядя на молодежный хор, на заполненность зала, сейчас трудно представить. Я помню, одна из сред, сред, ну у нас в среду немножко меньше народа, но тем не менее, одна из сред, я помню, в собрании было 10 человек. Павел Андреевич тогда вел это собрание, он говорит, да, ну это как бы такой был своего рода рекорд, только наоборот. Ну много факторов влияло на это. Я помню был период, когда, это уже было позже, я немножко начал посещать хор, были случаи, когда спевка отменялась, присутствовало меньше 10 человек. Это был сложный период для церкви, очень сложный. Очень Братья очень переживали. Что-что? Кризис. Ну, вы знаете, любой кризис он имеет свой свой свое развитие дальнейшее, да. Любой кризис он для чего-то дан. Но тогда я помню, братья переживали, старшие братья, как будет, проповедников мало и так далее. Я помню, в братской было четыре стабильных. Ну, было больше братьев, было больше братьев, но четыре было стабильных проповедника и стабильных служителей. Это Владимир Иванович, это Иван Михайлович, это Павел Андреевич, это Николай Чернобай. Это было четыре человека, которые практически были на всех служениях, я не помню, редко, может быть, кто-то из них менялся. Ну как, были братья и другие, но это была такая четверка, которая, по крайней мере, была такой, отличалась стабильностью. И были случаи, как сегодня братья говорили, да, что ну, мало было братьев для проповеди. Но вы знаете, удивительно началось складываться: вот сейчас, оглядываясь назад, ты видишь, что это вот как брат Сережа говорит, кризис. Но это не, не то, что кризис для, для какого-то разрушения кризис, а это то, что давало толчок для нового служения, для притока э, новых людей, для развития какого-то жизни церкви. И сейчас вспоминаешь, как складывалась молодежь, общение. Я сначала думал начну имена вспоминать, но потом думаю нет, наверное не начну. Почему? Потому что некоторые люди еще здесь, всех могу не вспомнить. Кто-то может скажет, почему меня не вспомнили? Поэтому я так, может быть, не буду особо перечислять. Многие люди сегодня, те, кто молодежи были тогда, сегодня это семейные люди, сегодня у них дети уже растут и взрослеют. Сегодня они несут служение, может быть даже вне наших церквей. Кто-то уехали далеко, но сейчас вспоминая то время, мы помним кто еще помнит, это как основной вид транспорта, это тогда была электричка, если нужно ехать куда-то в посещение или куда-то в другую церковь. Вот. И время в электричке было очень такое, ну, интересное, благословенное. Я помню, как однажды мы, е... правда, это было уже позже, я немножко так не совсем хронологии говорю, но когда уже братья, которые уехали, учились, Сережа, брат и Игорь, они вернулись, и как-то мы ехали в Заворочи, я помню, перед Рождеством или где-то в то время, и молодежь пела рождественские песни, ну вот так, под гитару, в вагоне. Люди просили, давайте еще, давайте еще. Люди засу... Они не слышали, наверное, никогда, не знаю, что там, какие чувства были, но во всяком случае э, был так, было такое желание у людей, которые там ехали с нами. Я, можно вспомнить, конечно, и посещение. <coughs> один из таких эпизодов, который мне запомнился, кто помнит, по-моему, сестра Мария, если я не ошибаюсь, незрячая была на э, где-то Голосеевской, там была такая старушечка, которую посещала молодежь. И что интересно, ей пришлось одно время переезжать в другое место, в другой район города Киева. И это было тоже очень интересным образом: этот переезд совершался. Здесь у нас собрание посещал брат, который тогда проходил срочную службу здесь, в Киеве. Но кем он служил? Он служил водителем, ездил на какой-то генеральской машине. Ну, ну да, 35. ГАЗ-31, или как Волга, вот, но уже более нового такого образца. Вы помните, это была элитная машина советских времен. Значит. Вот, и он ездил примерно, вот, он приезжал так на служение к нам здесь, все. И вот, значит, эту, эту сестру нашу перевозили вот таким образом на генеральской Волге. Вот, значит, мало того, она сама, ей сложно было нести, ну, идти, и братья там молодые ее буквально несли на руках. Кто-то из ее то ли родственников, то ли знакомых говорил, ну, ты дожила уже, говорит, что тебе молодые хлопцы на руках носят. Ну, вы знаете, мы улыбаемся, но тем не менее, вот такие интересные факты. И я думаю, попробую еще, когда кто бы думал, чтобы эта сестричка, там, эта старушечка ехала на машине, в которой возят генерала. Тогда это было удивительно. Оно сейчас может удивительно, но тогда это особенно было удивительно. Вот. Ну, это так, Эпизод были, я думаю, что интересными были поездки молодежи куда-то в другие церкви, об этом тоже можно много говорить. Я не буду останавливаться детально на этом подробно, возможно, что-то мы увидим в наших фотографиях, возможно, мы будем что-то знать, но так, ну, в разговоре, из разговора узнаем. Но так или иначе, как я уже сейчас говорю, оглядываясь назад, можно видеть, что Бог созидал церковь. Бог приводил сюда новых людей, приводил молодежь, которая начала активно нести это служение. Я помню, вы знаете, ну, опять же, сложно вспомнить. У нас, когда вот после того кризиса, да, ну, уже с легкого подачи возьмем это слово в оборот, после того кризиса, я помню, молодежный хор, мы пели практически в один голос – это была группа из 15, возможно, человек, 20 там в последующем, которые пели, в общем-то, в один голос. Все тянули за сопрано, сестры там были поактивнее, уже кто-то мог нормально... Ну и все за ними так уже, так вот. И это был примерно такой хор. Вот. Была гитара, и брат наш, и Сережа одно время был. Вы представляете Сережу гитаристом? Сережу Титаря. Может, споешься? Вот. Но, тем не менее, это было серьезно. В его руках этот инструмент служил Господу, и мы в посещениях это было и так. Ну, Андрей Маликов потом больше участвовал уже в этом вопросе, именно музыкального такого сопровождения. Это, ну, это была работа над этим хором, и это было непросто. Это складывалось долгое время, длительное время, можно так сказать. Но, тем не менее, глядя... На все эти этапы мы можем видеть, шло, шло развитие, шел рост определенный. И даже несмотря на то, что впоследствии часть людей также расходилась по церквям, потому что в Киевской области образовывались новые церкви, и часть молодежи тоже уходила. Кстати, те же хористы, которые, ну, говорил, не буду вспоминать, но вспомню, Валя Килюх была такая сестра у нас, вот, она тоже одно время очень активно участвовала в, в молодежном хоре. И люди уходили в другие церкви, потому что служение начиналось по местам там. Но служение здесь не затихало или, как сказать, не умалялось, оно развивалось дальше. И сегодня я могу сказать, что можно быть благодарными Господу, братья и сестры, что э, то, что мы имеем на сегодняшний день в церкви. Я думаю, что когда-то, опять же, эпизод из детства, я помню, когда сюда шли с родителями, значит, по, по этой улице Чернышевского, стояли там люди, штунды идут. Ну, и я так, знаете, ну, в детстве, а так краем уха, я это запомнил, как вот так косо смотрят и, значит, шепчут, перешептываются там знали они или не знали, думали они, думали ли мы, братья и сестры, кто старше, что эта церковь, она, она будет укрепляться, она будет расти. И придет время, что сюда придут новые люди, молодые люди, совершенно с разных слоев социальных. Тогда о таком не думали, это позже начался новый период, когда начали приходить люди совершенно других, ну, как я уже сказал, социальных слоев. Это более состоятельные люди начали приходить в церковь, студенты, больше процент студентов появился в церкви. Но ну, много таких интересных очень процессов можно было бы наблюдать и говорить, Господь открывал свое слово, свое спасение для многих и многих категорий людей. Я, видите, я не привязывался особо к хронологии, я просто сказал о начале, что в начале был такой немножко сложный период, но уже э, где-то в период, когда перед э, тем, как в вечность отошел Владимир Иванович, э, первый пастырь, уже молодежный хор был в таком более э, стабильном и активном состоянии. И впоследствии, э, впоследствии э, как бы уже во время служения Николая Адамовича, как бы дальнейшие были моменты таких и поездок, и более активного такого участия молодежи в евангелизациях и в служении в церкви непосредственно. Могу заметить также, что вот начало 90-х оно знаменовалось тем, что возобновилось участие молодежи в вечерних собраниях воскресных, потому что, опять же, когда я пришел, практически не было такой формы. Она была когда-то раньше, мне говорили, что она была до того, как братья ну, пошли в другие церкви, да, был актив. И был период, когда этого не было, вот этого молодежного служения по вечерам. Оно потом возобновилось снова, и молодежь стала участвовать так вот в воскресных служениях вечером. Оно до сих пор как бы стабильно так продолжается, и мы видим результаты. Вот. Ну, что я вам сказать, братья и сестры? Это, это краткий такой, краткий обзор. Можно поблагодарить Господа за молодежь, которая сегодня есть в церкви, за молодежь, которая была в этой церкви во все годы, которую приводил Господь. Пусть Ему будет слава. Слава Господу! Слава.